Деревянные церкви массово исчезают из-за пожаров. Вы не поверите, но храмы сжигают согласия самих священников. И да, у них есть мотивы. Гипотеза про то, что священник зацикален в том, чтобы церковь сгорела, а на том месте была сбудована э, нурованная церковь, ну такая гипотеза. Открыто предлагаю сжечь церковь и религиозные общины. Как священники, прихожане и государственные службы причастны к исчезновению древних церквей? далее в нашем сюжете. Каждый год мы теряем сотни украинских церквей. Западная Украина была центром строительства деревянных храмов, но стала эпицентром уничтожения ценной архитектуры. Десятки святилищ уже сгорели на Львовщине, и этот процесс не прекращается. Зачастую официальные причины одинаковы. Не выдержала проводка или горящая свеча упала на ковер то 70% – это электромережа и юридический факт. 30% – это уже порушення и подвал. Но факт, всплывающий в ходе нашего расследования, шокирует. Деревянные церкви сжигают согласия самих же священников. Это слова Бориса Возницкого, погибшего героя Украины, человека, спасшего сотни памятников архитектуры. Просто так, Борис Григорович, никогда... І нічого не казав. Гіпотеза про те, що священник зацікавлений в тому, щоб церква згоріла, а натомість була збудована э, мурована церква. Ну, є така гіпотеза? Діло в тому, що на строїтельство нового храму прихожане жертвують більше, ніж обычно. Соответственно, взять больший процент от пожертвований не составит никакого труда, ведь никто, кроме священника, не ведет бухгалтерию и не контролирует расходы. Внимание наших журналистов привлек один подозрительный пожар. Город Яворов, Львовская область. Когда-то здесь стояла исторически ценная деревянная церковь. Мне доводилось обстеживать эту церковь, обмерять. Она была одним из объектов, которые могли быть включены до перелику памяток ЮНЕСКО. Но однажды храм охватило пламя. Очевидці до сих пор помнят это жутке зрелище? Горіла церква, якби з середини середини і ну купола піднімалося вогнища. Відвалося надзвичайно швидко. Права установили – це умишлений умишляний Двоє чоловіків проникли в приміщення церкви, викрали звідти ікони інші реліквії. Після чого підпалили храм. Но местные активісти помнять странные обстоятельства пожара. Коли підпалили церкву е, палямар, який перший побіг туди, в своїх свідченнях дуже сильно путався. А потім бори знову спеціально приїхали, щоб повернути украдене. Через тиждень, коли е, загорілася церква, було підкинуто е, біля церкви, на подвір'я церкви цей чашу. Вони львівські, їх там заарештували. От, тобто дуже дивно, що через тиждень часу ці самі палії приїхали. назад до Яурова, чтобы подкинуть чашу. Еще один важный момент. Церковь сгорела не полностью. На церкви после пожежі остались уникальные элементы от давнейшей церкви. Держава даже хотела допомогти какой то программой финансовой у восстановлении того объекта. Но парафьяне отказались от денег государства и решили оставшиеся ценные элементы церкви закопать на кладбище. Потом собрали деньги и построили новую кирпичную церковь. Активисты утверждают, одновременно с церковью местный священник отгрохал себе неплохой дом. Мы пытались обсудить эти детали непосредственно со священником. Узнав, что нас интересует, он отказался общаться и быстро уехал. И это еще не все. Оказывается, несколько лет тому у этого самого священника сгорела еще одна деревянная церковь в селе Залужье, недалеко от Яворова. Пока люди дошли до конца села, храм уже горел. Официальная причина – неосторожное обращение с огнем. И мы села взбирались с каждой хаты, как кто мог, сколько могли, сбирали. И мы скоренько поставили, відновили наш храм. Но это только маленький фрагмент. Церквей на Львовщине сгорело десятки, а правоохранители нашли подозреваемых только в одном пожаре. Все остальные уголовные производства просто закрыты. Протягом останніх 10 років працівники міліції зареєстрували лише один факт умисного підпалу церкви. Реконструировать или строить новую церковь после пожара решает местная религиозная община. Зазвичай муруют новую церковь. Муровану проблему. Що церква є ознакою е, певного рівня достатку, певного рівня комфорту, на відміну від дерев'яної церкви. Настоятелі храмів часто відмовляються нести відповідальність за храм пам'ятник архітектури. Якщо це є пам'ятка місцевого чи національного значення, підписується пам'ятко-охоронний договір про деякі священника і кримінальні провадження відкриті навіть і за те, що вони не хотели подписывать, а не подписывали только потому, что они хотели делать реконструкцию, на которую никто бы дозволу не дал. Получается неприятная картина. Священники не хотят брать ответственность за деревянную церковь. При загадочных обстоятельствах такая церковь сгорает. За свои деньги селяне строят новые, кирпичные, богатые церкви. Сколько взять себе, а сколько оставить на храм, решает сам священник. Виноватых никто не находит. Спалить и взять деревянную церковь. А это страшно. Это це церковь, которая веками намолена.